Вы в эфире. Вы в эфире, здравствуйте, говорит. YouTube говорит, вы в эфире. Всем здравствуйте, это канал Изучаем C++ вместе. И сегодня мы начинаем большой плейлист. Большой плейлист со стримами, на которых мы будем изучать C++ за 21 день. Нашли интересную книгу Сиддхартха Рау, которая называется «Освоить самостоятельно C++ за 21 день». И решили сделать такой себе челлендж. Возможно ли за 21 день освоить C++ с нуля по данной книге? То есть одно задание один день, я так понимаю. И на этих стримах каждый день в течение 21 дня мы с вами будем рассматривать данные уроки, пытаться их понимать, пытаться их делать. И вот это вот все. Меня зовут Илюха. Это канал Изучаем C++ вместе. Ну и давайте начинать. Первый урок у нас сегодня. Вроде бы как бы все вот так сделал, чтобы было красивенько и замечательно. Так, хорошо. 13-го года книга, достаточно уже 10 лет книги, но по C++ не так много хорошей и полезной информации на русском языке. Будем надеяться, что здесь вот все вот это вот нам поможет с вами в изучении. Введение и структуру книги, вот это вот все я пока вам читать не буду, потому что я это прочитал и вроде бы там все понятно. Мы сразу же начнем с первых шагов. Занятие первое, первые шаги. Добро пожаловать на страницы 7-го издания книги «Освой самостоятельно C++ за 21 день». Сегодня начинается долгий путь, который позволит вам достичь уровня профессионального программирования на языке C++. На сегодняшнем занятии. Почему язык C++ стал стандартом в области разработки программного продукта? Как набрать, откомпилировать и скомпоновать первую рабочую программу на C++? И что нового в стандарте C++ 11? Понятное дело, да, что уже сейчас есть и следующие стандарты, и там 17-й стандарты, и 20 какой-то там стандарт. Но мы осваиваем это дело, так сказать, с нуля и с самого начала, поэтому будем, так сказать, понимать все это с нуля, прям с самых низов, основ и вот это вот. Так что нам дают, то мы и берем, да? Хорошо. Краткий экскурс в историю языка C++. Задача языка программирования в том, чтобы упростить использование вычислительных ресурсов. Язык C++ отнюдь не нов, но он еще весьма популярен и продолжает совершенствоваться. Последняя версия языка C++, принятая Международным комитетом по стандартам ISO Standards Community в 2011 называется C++ 11. Ну понятно, мы на 12 лет впереди, но как бы историческая справка, почему бы и нет. Связь с языком C. Первоначально разработанный Бьярне Страуструпом. Вот выговорить бы еще, да? В 1979 году язык C++ был задуман как преемник языка C. C — это процедурный язык, где каждая функция предпринимает определенные действия. Язык C++, напротив, был задуман как объектно-ориентированный, но он реализует такие концепции, как наследование, абстракция, полиморфизм и инкапсуляция. Классы языка C++ используют свойства для содержания данных и методы для обработки этих данных. Методы являются аналогом функций в языке C. Пока ничего не понятно, но очень интересно. В результате программист больше думает о данных и о том, что с ними следует сделать. Компиляторы C++ традиционно поддержали такие программы на языке C. Преимуществом этого была совместимость с устаревшим кодом, а недостатком чрезвычайно высокая сложность компиляторов, вынужденных обеспечивать программистам эту совместимость, одновременно реализуя все новые средства, которые требуют развития языка. Я не знаю по поводу музыки на фоне, насколько она громка или не громка, поэтому если вдруг что, на следующем занятии пофиксим. Потому что, ну вот, кто его знает, как оно, да? Хорошо, ладно, преимущество языка C++. Наверное, можно даже... Так, если я вот так увеличу... Хорошо, да? Хорошо. Чтобы и вам было видно, и мне было удобно. Так, вот так уже перебор. Так, хорошо? Вот так, хорошо. Замечательно. Преимущество языка C++.
C++ считается языком программирования промежуточного уровня, то есть он позволяет создавать как высокоуровневые приложения, так и низкоуровневые библиотеки, работающие с аппаратными средствами. Для многих программистов язык C++ представляет собой оптимальную комбинацию, являясь языком высокого уровня. Он позволяет любому создавать сложные приложения, любому, нам в будущем, да, сохраняя разработчику возможность обеспечить им максимальную производительность за счет подробного контроля над использованием ресурсов и их доступностью. Несмотря на наличие более новых языков программирования, таких как Java и языков на платформе .NET, язык C++ остается популярным и продолжает развиваться. Более новые языки предоставляют определенные средства, такие как управление памятью за счет сбора мусора, реализованное в компоненте исполняющей среды, которые нравятся некоторым программистам. Однако там, где нужен подробный контроль за производительностью создаваемого приложения, эти же программисты все еще выбрали бы язык C++. Многоуровневая архитектура, где веб-сервер создается на языке C++, а пользовательская часть приложением на HTML, Java или .NET, является в настоящее время вполне обыденной. Развитие стандарта C++. Годы развития сделали язык C++ весьма популярным. Хоть и существующим во многих разных формах из-за множества различных компиляторов, каждый из которых имеет собственные особенности. Глядишь, к концу этого курса я и читать научусь. Эта популярность и различия в доступных версиях привели к большому количеству проблем совместимости и переносимости кода. Следовательно, появилась потребность стандартизировать все это. В 1998 году первая стандартная версия языка C++ была ратифицирована Международной организацией по стандартизации ICO Committee в виде стандарта ICO 98. Затем в 2003 году последовала версия 1488.2.200. Текущая версия стандарта языка C++ на 2011 год ратифицирована в августе того же 2011 года. Официально она называется C++ 11, давайте так, да? И содержит некоторые из самых чистолюбивых и прогрессивных изменений, которые когда-либо видел стандарт. Примечание. Многие документы в интернете все еще ссылаются на версию языка C++. Ожидалось, что новый стандарт будет ратифицирован в 2008 году или 2009, а знак X использовался как обозначение года. Ну, это здесь примечания старые, нам они не особо такие или интересны, да? Кто использует программы, написанные на C++? Независимо от того, кто вы или что вы делаете, закаленный программист или кто использует компьютер для определенных целей, вы постоянно используете приложения и библиотеки C++. Это операционные системы, драйверы, устройства, офисные приложения, веб-серверы, приложения на базе облака сетевой среды, поисковые механизмы и даже некоторые из более новых языков программирования, для создания которых, как правило, выбирают язык C++. Создание приложения. Когда вы запускаете блокнот или редактор V на своем компьютере, вы фактически указываете процессору запустить исполняемый файл этой программы. Исполняемый файл executable — это готовый продукт, который может быть запущен и должен сделать то, чего намеревается достичь программист. Мы с вами в прошлых уроках устанавливали Microsoft Visual Studio, да, и вот это вот все делали, так что если вы вдруг не смотрели, посмотрите обязательно предыдущие уроки. Мы будем в этом большом плейлисте, да, в большом этом курсе работать в Microsoft Visual Studio. Так что по ссылочке в описании обязательно я потом ее прикреплю после стрима. Смотрите тот ролик. Так вот, этапы создания исполняемого файла. Этапы исполняемого файла. Так, хорошо. У меня получается... Я открою чат. Мне его не видно. Вдруг? Бах, и кто-то в чат написал. Хорошо, поехали дальше. Этап создания исполняемого файла. Написание программы C++ является первым этапом создания исполняемого файла, который в конечном счете может быть запущен на вашей операционной системе. Основные этапы создания приложений C++ приведены ниже. Первое. Написать или запрограммировать код C++, используя текстовый редактор. Второе.
откомпилировать код, используя компилятор C++, который преобразовывает его в версию машинного языка и запишет в объектный файл, object file. Третье, скомпоновать результат работы компилятора, используя компоновщик, и получить исполняемый файл .exe Windows. Обратите внимание, что микропроцессор не может использовать текстовые файлы, которые вы по существу создаете, когда пишете программы. Компиляция, от английского compilation, этап, на котором код C++, содержащийся обычно в текстовых файлах с расширением .cpp, преобразуется в бинарный код, который может быть понят процессором. Компилятор преобразует по одному файлу кода за раз, создавая объектный файл с расширением .o или .obj и игнорируя зависимости, которые код в этом файле может иметь с кодом в другом файле. Распознание этих зависимостей и объединение кода является задачей компоновщика, он же линкер. Кроме объединения различных объектных файлов, он устанавливает зависимости и в случае успешной компоновки создает исполняемый файл, который можно выполнять и в конечном счете распространять. Ничего не понятно, но очень интересно. Едем дальше. Анализ и устранение ошибок. Большинство сложных приложений, особенно разработанных коллективом программистов, редко компилируются и начинают хорошо работать сразу. Большое или сложное приложение, написанное на любом языке, включая и C++, зачастую требует множества запусков и перезапусков, чтобы проанализировать проблемы и обнаружить ошибки. Затем ошибки исправляются, программа перекомпилируется и процесс продолжается. Таким образом, кроме 3 этапов программирования, компиляции и компоновки, разработка зачастую подразумевает этап отладки, дебаггинг, на котором программист анализирует аномалии и ошибки в приложении, используя инструментальные средства просмотра и отладчики, а также построчное выполнение. Уф, где наш код уже? Давайте кодить уже. Сколько можно читать? Почитать сюда пришел. Интегрированная среда разработки. Это, кстати, вот наша Microsoft Visual Studio. Большинство программистов предпочитают использовать интегрированную среду разработки. Оно же Integrated Development Environment, IDE. Объединяющие этапы программирования, компиляции и компоновки в пределах единого пользовательского интерфейса, предоставляющая также средства отладки, облегчающие обнаружение ошибок и устранение проблем. Совет. Ныне доступно множество бесплатных интегрируемых средств разработки и компиляторов C++. Наиболее популярная Microsoft Visual C++ Express, но это, видимо, все старое, да, сейчас Microsoft Visual Studio. Вот, так что используйте, что хотите. Да, внимание, хотя на момент написания этой книги ни один из компиляторов не поддерживал стандарт C++ полностью, но у нас сейчас все поддерживается стопудово. Так, рекомендуется использовать для создания исходного кода любой простой текстовый редактор, но мы будем пользоваться Microsoft замечательным IDE-шкой. Сохраняйте свои файлы исходного кода в файлах с расширением CPP, но в том уроке про создание проекта и про Microsoft Visual Studio я уже рассказывал, как вот это все создать, поэтому все будет там. Рекомендуется не используйте сложные редакторы текста, не будем использовать. Хорошо, не используйте расширение .c, поскольку большинство компиляторов рассматривает такие файлы, как содержащий код языка C. Отлично! Отлично добрались до создания первого приложения на C++. Опять у нас великолепный привет, мир. Так, теперь, когда известны инструментальные средства и задействованные этапы, пришло время создать первое приложение C++, которое по традиции выводит на экран текст Hello World или Привет, мир. Если вы работаете под управлением операционной системы Windows и используете IDE Microsoft Visual Studio, то можем следовать пунктам, описанным ниже. Ну, создаем проект, создал я проект, выберите тип, это мы все сделали, назовите проект Hello и замените автоматическое создание файла. Ну, давайте вот здесь можно, да, переименовать. Назовем его Hello. Назовем его Hello. Хорошо. Если вы работаете под Linux, нет, мы не работаем под Linux. Мы не работаем под Linux. Программа Hello World в листинге 1.1. Давайте мы так и запишем. Напишем листинг 1.1. 1.1. Программа Hello World. Прекрасно. Поехали. Первый у нас include
Подключаем библиотеку ввода-вывода и стрим. Нам, наверное, об этом расскажут ниже. И мы ее тогда, если нам все расскажут... Ну ладно, я все равно сразу буду это писать. Подключаем библиотеку. Библиотеку ввода-вывода. Вывода. Далее у нас int main. Int main. Скобочки открываются. Вход в программу, точка входа в программу. Точка входа в программу. И сам код. std cout. std пространство имен std, об этом тоже рассказывал. А нет, я не рассказывал. Потому что это я рассказывал в ролике, который я не выпустил. Hello World. World хочет, чтобы у нас был с большой буковки. Хорошо, делаем. И std endline. Сейчас посмотрим, если ниже будет описание построчного кода, то тогда оно там будет. А если нет, то я тогда объясню. Выводим строку. Консоль. Выводим строку в консоль. Если вдруг там нету, то я объясню это все сам. Так, дальше return 0 у нас с вами идет. Замечательно. Как это все видно? Видно хорошо, да? Видно хорошо, видно замечательно, видно прекрасно. Хорошо, в записи еще потом... Меня, на самом деле, больше всего интересует баланс звука, в смысле музыки и голоса. Все ли прекрасно и замечательно. Но, надеюсь, все прекрасно и замечательно. Так, хорошо. Работает вообще трансляция? Работает. Так, хорошо, ладно, поехали дальше. Едем с вами дальше. Это простое предложение всего лишь выводит на экран строку, используя оператор std_cout. Оператор std_endl указывает объекту потока cout закончить строку. Оператор return 0 обеспечивает завершение работы приложения и возврат операционной системе кода 0. То есть return 0 у нас возвращает операционной системе 0, говоря о том, что приложение отработало без ошибок. Оператор std_endline указывает объекту потока cout закончить строку. Ну, вообще это перенос строки получается, по идее. Используя оператор cout, это простое приложение выводит строку. Да, cout. Хорошо, примечание. Понять программу при чтении будет легче, если знаешь, как произносятся специальные символы и ключевые слова. Например, директиву include, вот эту вот директиву include, можно прочитать как hash include или как sharp include. Ну, я как-то об этом никогда не думал, я просто ее называл include. Нужно ли называть ее sharp include или hash include? Ну, наверное, она все-таки sharp пусть будет. Sharp include, раз стоит sharp. Это эмоции, Рудик, ты эмоции ставишь? Я их вижу вроде в чате. То ты там балуешься? Ну-ка напиши в чат давай. Вижу, что ты тыкаешь эмоции. Так, хорошо. Аналогично оператор std_cout можно прочитать как стандарт cout. То есть std стандарт cout понятно. И здесь вроде бы как все хорошо. Агась. Так, хорошо, Агась. Назначь модератором. Ведущий модератор. Все. Оп, даю тебе меч. Как первому великому модератору великого канала «Изучаем вместе C++». Так, хорошо, поехали дальше. Внимание. Помните, дьявол в деталях, значит код необходимо вводить точно так же, как он представлен в листинге. Компиляторы известны своей придирчивостью. Если вы по ошибке поместите в конец оператора двоеточие, где ожидается точка с запятой, то весь ад, безусловно, разверзнется. А нам тут не сказали запустить-то программу. Почему-то. Нам написали код, а не сказали запустить программу. Ну ладно. Тогда смотрите. Есть такой вот запуск без отладки. Сейчас она нам не нужна. Ctrl F5. Сохраняем проект. Ctrl-S нажимаем, сохраняем проект. Всегда рекомендую сохранять проекты. И нажимаем на этот зеленый треугольничек. Запускаем пока без отладки. И проект наш вот собирается. Значит, сборка. Вот собралось. Hello World вывелась, и вот этот вот пробел, видите, вот здесь, да, это как раз таки вот этот вот endline. Если мы этот endline отсюда уберем, то сохраняем опять же проект, при перезапуске проекта у нас с вами нет пробела внизу. Пробел внизу убирается.
Вот, с кодом 0 закончилось, нажмите любую кнопочку, чтобы получить удовольствие. Вот, хорошо. Значит, единственное, что комментарий вот здесь не добавили, да, return 0 обеспечивает завершение работы приложения, возврат операционной системы кода 0. Возврат? Ай, кнопочки надо. Нет, репозитории нам нравится. Возврат кода 0. Возврат кода 0, который сообщает нам о том, что все хорошо. Люблю красивый код, поэтому очень часто пользуюсь табом. Нажимаем таб, и, как видите, все перемещается, да, нравится, когда все под одним. То есть здесь у нас далековато, да, по идее можно было бы сделать так, но тогда насколько это читабельно. И, наверное, нужно чуть-чуть поменьше сделать код. Нормально код видно, Рудик? Вот этот вот код нормально видно? Молодежно, молодежно? Свежо? Читать можно? Так, хорошо. Поехали дальше. Создание и запуск вашего первого приложения C++. Если вы используете Microsoft C++, нажмите для запуска программы непосредственно в интегрированной среде разработки комбинацию клавиш. А вот сейчас нам сказали это сделать. Но мы уже это сделали, да? Ctrl F5, как я вам уже сказал, нажимаем, и наша программа запускается. На Твиче нет, только на Ютубе. Только на Ютубе. Будем здесь... Этот канал будет только на Ютубе. Так. В результате программа будет откомпилирована, скомпонована и запущена на выполнение. Эти же этапы можно также пройти индивидуально. Щелкните правой кнопкой мыши на проекте и в появившемся контекстном меню выберите пункт Build, чтобы создать исполняемый файл. На проекте вот здесь компилировать. Build — это собрать. Компилировать. Щелкните правой кнопкой мыши на проекте, вот здесь вот, наверное, на проекте, и нажмите кнопку «Собрать», да, и выберите пункт, чтобы создать исполняемый файл. Ну, я так понимаю, вот это вот, по отдельности. Сборка успешно выполнена. Второе. Используйте приглашение вводу команд, перейдите по пути исполняемого файла, обычно это каталог debug папки проекта. Да, здесь он нас хочет отправить в папку проекта. Правой кнопкой по решению. Нажимаем правую кнопку на решение. Здесь открыть папку в проводнике. Открываем папку в проводнике. Вот наша программа. Вот путь, который у меня, да, лежит. Уроки канала. 3-й урок. Но хотя он не 3-й урок, это первый, ну, неважно. Первый день челлендж. Здесь x64, debug. И вот она наша программа. Первый день челлендж XA. Если мы его запускаем, то сейчас у нас откроется консольное окно, должно, по идее, открыться. Откройся. Должно открыться, но не открывается. Запустите приложение, введя имя его исполняемого файла. На телефоне плохо видно, на телеке хорошо. Ну, это хорошо, что на телеке хорошо. Телефон маленький, неудобненький. Ну и кто с телефона, не знаю... Ладно, разберемся потом. Не запускается. Почему, не представляю. По идее, должен запуститься. Но не хочет. Так, обычно каталог папки debug. Запустите приложение, введя его и введя имя его исполняемого файла. По идее, вот это должно запуститься, и все должно было быть хорошо. Так, давайте запустим его здесь, например. Попробуем запустить его еще раз отсюда. Не запускается. Почему? Не понимаю. Обычно должно запускаться. Хорошо. Нормально, короче. Ну, нормально, если нормально. Так, но в любом случае, при переходе сюда, запуская этот файл, должно открыться консольное приложение, и в нем должно запуститься та же самая программа. Нет, зум нам не нужен, я мискликнул. Но почему-то у меня не запускается. Какая-то проблемка. Ну да ладно, поехали дальше. Надеюсь, у вас все запустилось.
Что у нас дальше? Так, при работе под Linux, ну, на Linux мы не того. При переходе не переходе, ну ты понял, да. Поздравляю, вы начали свой путь в изучении одного из самых популярных и мощных языков программирования. Спасибо, только на финальной точке что-то не запустилось. Что-то не захотелось. Я не знаю, но он должен запускаться, но почему-то не хочет. Хорошо, ладно. Значение стандарта C++ ICO. Как можно заметить, соответствие стандарту позволяет компилировать и выполнять фрагмент кода из листинга 1.1 на нескольких платформах или операционных системах. Это преимущество соответствующего стандарту компилятора C++. Таким образом, если необходимо создать продукт, который способен выполняться как на операционной системе Windows, так и на Linux, например, то совместимые со стандартом практики программирования, которые не подразумевают использование семантики или компилятора, специфического для конкретной платформы, предоставляет недорогой способ завоевать более широкую аудиторию пользователей без необходимости создавать специальную версию программы для каждой среды. Это, безусловно, прекрасно подходит для приложений, которые не нуждаются в частом взаимодействии на уровне операционной системы. Ну, хвалят нам C++, говорят, вот если это и здесь работает, и там работает, то все замечательно. Хорошо, идем дальше. Понятие ошибок компиляции. Компиляторы крайне педантичны в своих требованиях, но тем не менее предпринимают определенные усилия, чтобы оповестить вас о сделанных ошибках. Если вы столкнулись с проблемой при компиляции приложения в листинге 1.1, то сообщение об ошибке вероятнее всего будет похоже на следующее. Автор преднамеренно убрал точку с запятой в строке 5. Давайте посмотрим. В строке 5... так, стопэ в строке 5. У нас не пятая строка. Давайте сделаем так, да, с первой строки. Уберем вот это вот, сделаем как там, чтобы все у нас было первое, третье, четвертое, пятое. И это тоже сюда. Вот, все, хорошо. Чтобы у нас тоже было как в книге. В пятой строке преднамеренно убрал точку с запятой. Пятая строка, убираем точку с запятой. У нас вот здесь вот, в нижнем углу, требуется точка с запятой. Компилятор нам, Visual Studio нам подсказывает, что у нас нет с вами точки с запятой. Поэтому мы ее с вами сюда и возвращаем. Сразу все подчеркивается. Visual Studio, солнышко, зайка. Так вот, это сообщение об ошибке от компилятора Visual Studio весьма описательно. Оно указывает имя файла, в котором содержится ошибка, номер строки, в данном случае 6. Смотрите, да, то есть еще раз уберу. Что мы здесь видим? Здесь есть код ошибки, на который мы можем нажать, и нас перекинет, откроется у нас браузер. Со всеми всякими вот этими вот. В браузере точка с запятой является бла-бла-бла, и сразу же есть решение этих проблем. Это очень удобно. В дальнейшем, если какая-то ошибка, вы ничего не понимаете, как это решать, то вы просто берете и как бы нажимаете. Так, большой, да? Экран надо вот. Браузер тоже вот так вот сделать. Да. Чтобы было удобнее. Чтобы было видно, все замечательно и прекрасно. Вот. То есть нажали на код ошибки, нас перекидывает куда-то в Google, и мы в Гугле уже находим, что с этим делать. Вот, требуется точка с запятой, проект первый день челлендж, файл hello.cpp, строка 6. Строка 6, но он пишет строка 6, потому что, хоть у нас ошибка на 5 строке, он пишет строка 6, потому что если у нас точки с запятой не стоит, то программа думает, что у нас строка выглядит вот так вот. Ну, то есть, если бы здесь не было... Вот уберем комментарии. Здесь нет точки с запятой, программа думает, что у нас продолжается строка и выглядит она вот так. Поэтому он пишет, вот сейчас он пишет, что это строка 5. Если у нас return был внизу, он пишет строка 6. Строка 6, потому что, ну, вот так вот. Вот так. То есть мы возвращаем сюда точку с запятой, и у нас все прекрасно. И комментарии, пожалуйста, мои верните. Все, через Ctrl-Z, назад откатили, все замечательно. Ошибки нет. Еще раз убираем. Здесь внизу требуется точка с запятой, первый день челлендж, hello, 6 строка. Все, здесь разобрались. Хорошо. Го дальше. Дальше. Так, в данном случае 6, где пропущена точка с запятой и описание самой ошибки. При
предваряемая номером ошибки, в данном случае C2143. Но у нас другая ошибка, видимо, время прошло, да, и код ошибки у нас немножко другой. Потому что прошло 12 лет, что-то они-то поменяли, и в общем вот так. Хотя знак препинания был удален с 5-й строки кода примера, в сообщении об ошибке упоминается следующая строка. Вот, кстати, объяснение, надо было просто дочитать. Поскольку для компилятора ошибка стала очевидной, только когда он проанализировал оператор return и понял, что предыдущий оператор должен был быть закончен перед переходом к оператору return. Настолько умная программа, что она такая, типа, ну вот так вот надо было, да? Вот так вот. Хорошо. Можете попробовать добавить точку с запятой в начале 6-й строки, и программа будет прекрасно откомпилирована. Ну, это нам говорят о том, что мы можем вот сюда вот писать точку с запятой, и программа тоже будет откомпилирована, но это уже как бы выглядит отвратительно, поэтому мы так делать не будем, мы с вами будем сразу аккуратненько кодить. Аккуратненько будет кодить. Примечание. Здесь конец строки не считается автоматически концом оператора, как и в некоторых других языках, таких как VBScript. В C++ оператора может распространяться на несколько строк кода. Хорошо, что нового в C++ 11. Мы еще не знаем, что старого в 98-м, да, нам уже говорят, что нового в C++ 11. Но раз говорят, давайте ознакомимся. Если вы опытный программист, нет, на C++, то, вероятно, уже обратили внимание на то, что в примере программы C++ из листинга 1.1 ни один бит не изменился. Хотя язык C++ остается полностью совместимым с предыдущими версиями C++, на самом деле при создании языка было проделано очень много работы, чтобы упростить его использование. Такое средство, как ключевое слово «авто», позволяет определить переменную, тип которой компилятор выясняет автоматически, уплотняя многословные объявления, например, итератора, и не нарушая безопасность типов. Я не знаю, нужно... Ну ладно, давайте, тут немножко осталось дочитать. Это уже поле для опытных таких специалистов, да? Нам на начальном этапе эта информация не то чтобы нужна, но раз написано, давайте уж... Раз мы полностью книгу собираемся пройти за 21 день, давайте дальше ее и дочитаем. Лямбда-функции — это функции без имени. Они позволяют писать компактные объекты функций без длинных определений класса, значительно сокращая строки кода. Стандарт C++ 11 обещал программистам способность писать переносимые, многопоточные и все же соответствующие стандарту приложения C++. Эти приложения при правильном построении поддерживают парадигму параллельного использования и хорошо позиционируются как масштабируемые по производительности. Позиционируются как масштабируемые по производительности, когда пользователь наращивает возможности своих аппаратных средств, увеличивая количество ядер процессора. Это лишь некоторые из многих преимуществ языка C++ 11, обсуждаемых в этой книге. Ну, вы должны понимать, да, что помимо 11-го еще стандарта, еще несколько стандартов до нашего 23-го года было, поэтому здесь ушла. Резюме. На этом занятии вы узнали, как написать, откомпилировать, скомпоновать и выполнить вашу первую программу C++. Здесь приведен также краткий обзор развития языка C++ и продемонстрирована эффективность стандарта на примере того, как та же программа может быть откомпилирована с использованием разных компиляторов на разных операционных системах. Хорошо, вопросы и ответы. Могу ли я игнорировать предупреждающие сообщения компилятора? Могу ли я игнорировать? То есть, если мы убирали здесь точку с запятой, могу ли я игнорировать? Но давайте пока ответ я не читаю. Буду отвечать сначала сам, а потом будем читать ответ. Вообще, я могу. Только у меня программа не соберется. Тогда, ну, смысл... Не понимаю, я немного не понимаю вопроса, но думаю, об этом спрашивалось. Хорошо, в некоторых случаях компиляторы... Кстати, да, еще. Сейчас я начал читать и подумал, что... могу ли я игнорировать ошибки компилятора? Есть такая штука, что иногда есть предупреждение, например. А есть ошибки. То есть предупреждение мы можем игнорировать, у нас соберется программа. Ошибки игнорировать, если вот он в Visual Studio, например, показывает нам ошибку, мы ее сигнорировать просто не сможем, потому что у нас, ну, как не соберется программа, да? Но я сейчас такой подумал, что нам не зря же говорили о том, что есть много разных компиляторов. И, возможно, на каком-то компиляторе эта ошибка просто не будет считаться ошибкой, например. Вот, ну, я бы как бы так ответил на этот вопрос. Поехали, почитаем, что у нас там.
В некоторых случаях компиляторы выдают предупреждающие сообщения. Ну вот это вот я вам и говорил, есть предупреждение желтым. Но у нас пока этого не было. Предупреждение отличается от ошибок тем, что рассматриваемая строка синтаксически правильна и вполне компилируема. Но, возможно, есть лучший способ написать данный код, и хорошие компиляторы выдают предупреждение об этом с рекомендацией по использованию. Предложенное исправление может означать более безопасный способ программирования или способ, позволяющий вашему приложению работать с символами и буквами не латинских языков. Вы должны учесть эти предупреждения и улучшить свою программу соответственно. Не игнорируйте предупреждающие сообщения, если не уверены абсолютно, что они ошибочны. Ну, в принципе, я почти был прав, да? Хорошо, следующий вопрос. Чем интерпретирующий язык отличается от компилирующего? Интерпретирующий язык отличается от компилирующего. Ну, я не знаю, я на самом деле не очень понимаю, что такое интерпретирующий язык, но если спрашивают об отличии компилирующего, то, наверное, интерпретирующий язык нельзя скомпилировать. Я бы так ответил. Спроси у меня где-то вот такой вопрос, я бы просто, а что? Хорошо, давайте почитаем ответ, я не понимаю, о чем спрашивают. Интерпретаторами являются такие языки, как Windows Script. У них нет этапа компиляции. Но мозг. Интерпретирующий язык использует интерпретатор, который читает текстовый файл сценария, он же код, и выполняет желаемые действия. Поэтому на машине, где должен быть выполнен сценарий, необходимо установить интерпретатор. Следовательно, страдает производительность, поскольку интерпретатор работает как транслятор времени выполнения, расположенный между микропроцессором и написанным кодом. Ничего не понял. Поэтому на машине, где должен быть выполнен сценарий, необходимо установить интерпретатор. Следовательно, страдает производительность, поскольку интерпретатор работает как транслятор времени выполнения, расположенный между микропроцессором и написанным кодом. No. Давайте, что такое интерпретатор. Интересный у меня поисковик тут, можно человеческий? Почему тут вообще? Потому что мы с Microsoft этой самой штукой. Я понял, это интересно, конечно. Так, можно что-то вот... Интерпретатор один из вариантов, как можно реализовать этот процесс. Программа не интерпретируемом языке без интерпретатора просто не запустится, компьютер, я не понимаю. То есть интерпретатор нужен, чтобы программы на том или ином языке могли запуститься и выполниться. Интерпретатор — программа, выполняющая интерпретацию. Это как мой ответ про чем это отличается от интерпретации. Фу ты, господи. В общем, это как мой ответ, да, про компилирующий язык и интерпретирующий. Интерпретатор — это программа, выполняющая интерпретацию. Че, вы не понимаете, что ли? Смешно, хорошо. Интерпретация, построчный анализ, обработка и выполнение исходного кода программы или запроса, в отличие от компиляции, где весь текст... Так, обработка и выполнение исходного кода программы или запроса. В отличие от компиляции, где весь текст программы перед запуском анализируется и транслируется в машинный код без ее выполнения. Понял. То есть интерпретатор — это программа, выполняющая интерпретацию, которая не переводит наш код с вами из, какого-то текстового редактора в бинарный код. А тот самый наш компилятор, он всегда перед тем, как выполнить наш код, он его переводит в бинарный нули и единиц. Окей? Пойдет такой ответ? Я думаю, пойдет. То есть, чем интерпретирующий язык отличается от компилирующего? Тем, что в интерпретирующем языке программа выполняется сразу и не переводит исходный файл в бинарный код. Вот так вот. Все, хорошо, пойдет. Я думаю, зачет. Хороший вопрос. Так, вопрос следующий. Что такое ошибки времени выполнения и чем они отличаются от ошибок времени компиляции? Что такое ошибки времени выполнения? И чем они отличаются от ошибок времени компиляции? Что такое ошибки времени выполнения?
Ну, наверное, ошибка времени выполнения — это та самая ошибка, вот эта вот точка с запятой. Это ошибка времени выполнения или время компиляции? Ошибка время компиляции. Я бы ответил, что это, наверное, времени выполнения, потому что она возникла во время выполнения программы, что ли. Но написание кода является выполнением программы. Нет же, нам же нужно ее запустить. Ошибка времени компиляции — это, наверное, та ошибка, которая происходит во время компиляции. Но меня смущает слово «время» здесь. Что такое ошибка времени выполнения и чем они отличаются от времени компиляции? Ошибок времени компиляции. Вот слово «время» меня прям смущает. Но, говорю, вот если бы вот так, я бы ответил, что, скорее всего, ошибка времени выполнения — это то, что у нас вот эти вот ошибки во время написания как бы кода, выполнения программ, я не знаю. А ошибка компиляции — это та, которая уже происходит во время компиляции. То есть бывают такие программы, которые написаны вроде хорошо, ты нажимаешь запустить ее, а он такой, бабах, ошибка. Хотя ее как бы нигде нет. Ладно, давайте прочитаем ответ. Ошибки, которые появляются при выполнении приложения, называются ошибками времени выполнения, runtime error. Ошибки, которые появляются при выполнении приложения. Выполнение приложения — это запуск его или не запуск? Возможно, вам встречалось сообщение Access Violation в старых версиях Windows, являющееся оповещением об ошибке времени выполнения программы. Сообщения об ошибках компиляции не доходят до конечного пользователя и являются свидетельством синтаксических проблем. Они не позволяют программисту создать исполняемый файл. Наоборот, получается, да? Получается наоборот. То есть ошибка времени компиляции — это вот. То есть если мы убрали точку с запятой, ошибка времени компиляции, она нам не дает скомпилировать программу, и ее пользователь не увидит. А если мы запускаем программу через вот этот вот наш Hello CPP, да? Если мы собираем его здесь, и внутри него была бы какая-то ошибка, это бы была ошибка времени выполнения. Ну, только у меня что-то не запускается, но, собственно, я думаю, как-то так. Так, хорошо, коллоквиум. В этом разделе предлагаются вопросы для самоконтроля и закрепления полученных знаний, а также упражнения, которые помогут применить на практике полученные навыки. Попытайтесь самостоятельно ответить на эти вопросы и выполнить задания, а потом сверьте полученные результаты с ответами в приложении «Ответы». Если остались неясными хотя бы некоторые из приложения ниже вопросов, не приступайте к изучению материала следующего занятия. Поняли? Так что пока вот эти вопросы не разберем, дальше не идем. Хорошо, поехали. Контрольные вопросы. В чем разница между интерпретатором и компилятором? Только что разобрали. Компилятор наш исходный файл перерабатывает в бинарный код. Интерпретатор просто выполняет код, какой он есть, какой он записан в блокноте, без перевода исходного кода в бинарный файл. Хорошо. Что делает компоновщик? Что делает компоновщик? Что делает компоновщик? Он компонирует элементы нашей программы, чтобы она у нас запустилась. А что, про компоновщик было вообще что-то? Было все компиляция, а где было про компоновщик? Ну, судя по всему, компоновщик должен проверить, чтобы все компоненты внутри нашей программы, я не знаю, работали между собой, да. Давайте гугланем это, чтобы было прям, хорошо. Что такое компоновщик? Компоновщик — инструментальная программа, которая производит компоновку. Если у тебя в C++ спрашивают, что такое интерпретатор, говори, что это программа, которая интерпретирует. Если у тебя спрашивают, что такое компоновщик, говори, что это программа, которая производит компоновку. Easy, самый легкий язык программирования. Компоновщик — инструментальная программа, которая производит компоновку, принимает на вход один или несколько объектных модулей и собирает из них исполняемый или библиотечный файл. Модуль. Хорошо. Что делает компоновщик? Компоновщик берет, например, на примере нашей программы, наш файл hello.cpp и компонирует его, да, производит над ним компоновку и собирает из него исполняемый файл. То есть он берет наш файл hello.cpp,
и превращает его вот в этот первый день challenge.exe. Хорошо. Теперь, если среди ночи вас разбудят и спросят, что такое компоновщик, вы скажете, что он берет все мои файлики из моей программы, компонует их между собой и преобразует их в экзешник. Все, изи катка. Хорошо, каковы этапы обычного цикла разработки? Написание кода, компоновка, линковка. Линковка, компоновка. Наоборот, да, вот было у нас там наверху 3 обычных, ну и потом дебагинг, там вот это тесты и вот это вот. Было наверху у нас где-то это написано. Какие обычные этапы? Написать, запрограммировать код, откомпилировать код и скомпоновать. То есть первое это написание кода, второе это компиляция кода, третье компоновка. Главное не перепутать компиляцию и компоновку. То есть, чтобы было проще запомнить, сначала переводится все в бинарный файл, да, легче запомнить, и подумал, что это не так уж и легко. То есть после написания нашего кода мы переводим это все в бинарные файлы, и уже там в бинарном вот этом вот в нулях и единичках происходит компоновка. Ну, вроде как-то так. Как стандарт C++11 улучшает поддержку многоядерных процессоров? Вот там это было очень сложно и непонятно. Это было вот здесь вот, и я думаю, что в данном случае отвечать на этот вопрос, ну, дело такое. Вот оно, C++ обещал программистам способность писать переносимые, многопоточные, а также соответствующие стандарту приложения. Поддерживает парадигму параллельного исполнения и хорошо позиционируется как масштабируемые по производительности. Ну, просто на данном этапе это тяжело понять. Поэтому сложный вопрос, который мы взяли и просто прочитали. Так, хорошо. Упражнение первое. Рассмотрите следующую программу и попытайтесь предположить, что она делает. Давайте, смотрим. Не запуская ее. Хорошо, не запуская. Include EOStream. Подключаем библиотеку EOStream'ов. Входим в int main. Пишем, ну, собственно, нашу программу. Да, дальше объявляем две переменные x и y. Присваиваем им значение. X присваиваем 8, y присваиваем 6. Выводим на экран пустую строку с переносом. Потому что cout выводит, ну, как бы подключаем cout через наши угловые скобочки. Дальше пишем std, двоеточие inline, это перенос строки, то есть пустая строка у нас будет. Далее также выводим на экран x минус y, здесь будет у нас с вами двойка. Далее будет пробел, так как стоят угловые скобки, открываются кавычки. Будет вот здесь пробел. Далее x умножается на y. Здесь у нас будет с вами 6 на 8, 48. И без пробела будет написано 48, x плюс y, 8 плюс 6, 14, 48, 14 будет. То есть здесь уже пробела не будет. Вот здесь будет пробел, дальше не будет пробела. Дальше у нас выводится с вами cout, опять пустая строка, чтобы это, видимо, красиво работалось. Ну и return 0 возвращает код программы 0, который... В общем, возвращает код 0, который свидетельствует о том, что программа отработала корректно. Наберите программу из упражнения 1, а затем откомпилируйте и скомпонуйте ее. Что она делает? Она делает то, что вы предполагали. Хорошо, давайте теперь напишем этот код. И посмотрим, делает ли она все то, о чем я только что сказал. Так, include у нас, это у нас дело есть. Давайте, наверное, даже можно создать еще один файл. Создать файл и напишем упражнение. Упражнение из первого урока. Упражнение из первого урока и поехали. Первая строка подключаем include. EOStream. Дальше у нас... Будем писать так, как в книге, хотя это, конечно, очень сильно некрасиво. И мне не нравится, но просто чтобы у нас все было как по книжке. Объявляем переменную x. Присваиваем ей значение 8, не забываем о точке запятой. Объявляем переменную y. Присваиваем ей значение 6. Объявляем. Далее берем std cout, выводим на экран пустую строку std endline. У нас будет перенос строки, здесь пустая строка и перенос строки. Далее std cout выводим x минус y. X минус y. Угловые скобки. Как это? Кавычки открываются, в них пишется пробел, опять угловые скобки.
x умножить на y, угловые скобки, x плюс y. X плюс y. Нажимаем точку запятой, и у нас тут автоматически все это выровнялось. Потому что IDE-шка наша так умеет. std cout и еще один endline пишем. std endline. И заканчиваем программу, return 0. Ставим двоеточие. Хорошо, собираем программу, смотрим, что у нас с вами будет. А у нас сейчас ничего не будет, потому что у меня два файла. Да-да-да, возникли ошибки. Давайте здесь мы его просто весь закомментируем. Можно вот этими... Здесь вот есть такая... Закомментировать выделенные строки. Выделяем все. Вот можно откомментировать их и закомментировать. Вот, упражнение с первого урока. Сюда переходим. Здесь закомментировали, сохранили и запускаем. Запускаем, смотрим. Пустая строка у нас вывелась. Дальше вывелась двойка, потому что x минус y 8 минус 6 дается двойка. Потом у нас вот этот вот пробел. Идет пробел. Далее 48, как 6 на 8, 48. Пробела не было. И 14, 8 плюс 6. Есть 14 и есть перенос строки. То есть то, что мы ожидали, то, что мы по коду почитали, что мы увидели, то нам это дело и вывелось. Хорошо, молодцы. Где? Так, это готово, да? Это готово. Хорошо, далее. Погнали дальше по упражнениям. Где ошибка в этой программе? Include stream, забыли этот самый sharp, забыли. Ну, давайте я буду называть его sharp, потому что решетка как-то сложно произносится. Sharp забыли в начале. Int main хорошо. Далее std cout hello big world. Вот здесь вот тоже ошибка. Но я не знаю. Очень интересно, почему это здесь написано уже, хотя это еще не разобрало, ну, как бы не разбирали, что это такое в модуле, да, уже пишут здесь вот это вот. Ну, давайте напишем этот код. Напишем этот код, чтобы это сверху закомментируем. Напишем этот код, чтобы все это было у нас с вами наглядно. Int main. Далее std cout hello big buggy world. Я понял, это buggy world. И здесь n-ка. Такая. И return 0. Вот, значит, ошибки у нас здесь в include забыли про, соответственно, sharp. Далее int main говорит, а дальше, смотри, подожди, а почему он здесь говорит все хорошо? Он выведет нам все хорошо вот здесь вот? Ага, интересно. Но про вот это еще не рассказывали, расскажут позднее. Раз это работает в таком виде, то это, оказывается, я думал, что здесь нужно вот так сделать. Я думал, здесь нужна кавычка. Она не нужна, ну хорошо. Ну окей. Окей, значит, ошибка была в том, что забыли шарпик у EOStream. Мы ее сразу с вами увидели, а вот эта вот штучка, как это называется, наклонная черта N, она в тексте, мы можем ее использовать. Это то же самое, что std cout endline. std cout, std endline. Это одно и то же, просто работают немножко по-разному. Предпочтительный, говорят, использовать именно вот такой вот синтаксис, потому что он там процессы дополнительные не вызывает, inline работает немножко по-другому, но по своей сути это одно и то же. У нас сейчас с вами будет две пустых строки. Вот hello buggy world и две пустые строки. Вот. Это что касается энки. Но я думаю, нам дальше расскажут, что и почему. Так, хорошо. Исправьте ошибку в программе упражнения 3, откомпилируйте, скомпонуйте и запустите ее, что она делает. Ну, мы только что написали, посмотрели. Еще раз повторим. Подключаем библиотеку EOStream, включаем вход в программу, std cout. Выводим строку на экран. Hello Buggy World. Выводит нам строку, соответственно, Hello Buggy World и делает перенос строки, потому что это то же самое, что std endline. Но меньше букв и по кайфу. Вот. Занятие 2. Ну все, мы подошли с вами к концу, мы выполнили все упражнения, я вас поздравляю. Получается,
Сколько вообще времени у нас на это ушло? Буквально час прошел, и это прекрасно. Это был первый урок. Из первого упражнения, из книги. Из книги, когда-нибудь я заучу автора. Сейчас. Секундочку. Как зовут автора? Книга Сиддхарта Рау «Освой самостоятельно C++ за 21 день». Получается, сейчас мы с вами освоили первое занятие, с чем я вас поздравляю. Рекомендую, если еще не подписан на канал, подписаться на канал, поставить лайк этому ролику, если было интересно, написать в комментариях свои какие-то пожелания, предложения по всяким техническим моментам, ну и вообще просто свои ощущения, как оно вот это вот. Соответственно, ну, будем разбираться, если вот так вот, ну, час, я думал, это будет дольше. А мы вот так быстренько обо всем об этом позаботились и разобрались. Мы молодцы. Спасибо вам, что посмотрели этот ролик. Увидимся с вами в следующем ролике. Каждый день в 9 часов по МСК будем запускать вот этот вот формат стримов на этом канале и разбираться, смотреть, учиться C++ по книге. Надеюсь, хорошего и качественного автора. Но меня зовут Илюха, это канал «Изучаем C++ вместе». Увидимся с вами в следующих роликах. Всем пока.